Собрал вот такой новый Ромет АДВ 125. Такой мотоцикл эндуро с такими боковушками под сумки. Задний багажник можно больше сделать. Передний есть. Так он выглядит. Готовый. Сейчас заведу, покажу, как работу двигателя. Вот такой циферблат у него. Работа двигателя без посторонних шумов. Отлично работает. Сейчас покажу, как реагирует на газ. Ну все, в принципе. Готовый.